Я опять отправляю письмо. И тихонько целую страницы, и открыв ваши злые духи, я вдыхаю их сладостный хмель. И тогда мне так ясно видны эти черные тонкие птицы, что летят из флакона на юг, из флакона Нуи де Нуэль. Скоро будет весна, и Венеция, и юные скрипки распоют вашу грусть, растанцуют тоску и печаль, и тогда станут легче грехи и светлее голубые ошибки. Не жалейте весной поцелуев, когда зацветает миндаль. Обо мне не грустите, мой друг. Я озябшая хмурая птица, мой хозяин жестокий шарманщик. Меня заставляет плясать, доставая билетики счастья. Я смотрю несчастливые лица и подвечные стоны шарманки. Мне мучительно хочется спать. Скоро будет весна, солнце высушит мерзкую слякоть. И в полях зацветут первоцветы, фиалки и сны. Только нам до весны не допеть, только нам до весны не доплакать. Мы с шарманкой измокли, устали и уже безнадежно больны. Я опять отправляю письмо и тихонько целую страницы. Не сердитесь за грустный конец и за слов моих горестных хмель. Это все ваши злые духи, эти черные мысли, как птицы, что летят из флакона на юг, из флакона Нуи де Нуэль.